здесь уточка, видно, хочет положить яйцо. Ира уже с утра собирала 5 яиц по двору. Они кидают их где хотят. Где шел, где устал держать яйцо в себе. Хоп, и кинул его. Вот так они и живут у нас в свободном мире. Весна опять ничего хорошего не дала. То опять холодно. Вчера, позавчера дождь был. И еще обещают дожди. Дожди и дожди. Так что, ребят, близкого лета, я понял, не будет. Или оно будет, потом наверстает, когда даст жару такую, что мы просто с ума сойдем и от жары, и от засухи. Уже 3 дня не могу снять. Ветрище такой бешеный, что ой-ой-ой. Я, если выйду, то меня унесет. Смотрите, что с тучами творится. Да, с такой весной у нас, видно, урожая ягод не будет. Это затихло. Покажу, что на той стороне творится. Это ужас. Ира за хлебом в магазин. Я не знаю, как она дойдет до дома. Унесет ее, наверное, наконец с села. А вот и Ира у нас там переходит дорогу. Смотрите, что творится. Опа. Тебя не унесло, Ира? Ну ничего. Пипи. Было пипи. Да я видел. Пошла открывать уток. Ну а что их там привязывать надо? Что делать ему? Опа, опа, опа. У нас там эта лужа стоит дурацкая. Да иди уже домой. Да иди уже домой. Там надо, сейчас гляну. Ну, я так думаю, что там никого нет. Да все ждем птенцов, когда вылупятся. Что-то они не хотят. Наверное, придется опять это все на инкубатор сбрасывать. Ну, сейчас узнаем. О, пошли, за мамой пошли. За хозяйкой. Мама, это как-то круто сказать, что она уток рожала.
Вот так, ребята, у нас весна. Видите сами, наверное, у вас получше. А мы пойдем домой. Пить кофе горячий. Это новый контент, который будет на моем видео. Если вы хотите, чтобы я об этом рассказал, как я обещаю, то ставьте свои пальцы вверх и просто пишите, что вы хотели увидеть. Я хочу вот про вот этого человека рассказать, как он делает эту продукцию, откуда он ее берет. И просто рассказать, как люди выживают на селе. Нормальные люди, которые есть чем гордиться. И вот еще Ирина принесла яйца, правда не мытые, они не товарного вида. Это наши индийские бегунки снесли за 1,5 дня. Опять же накидали, где попало, почему они и грязные. То под машиной, то где-то еще сбоку. Ну, об этом, обо всем вы узнаете в следующих видео. Не отрывайтесь, подписывайтесь, ребят. Будет интересно. Особенно вот это мне нравится. И молоко выпускает этот человек, и сметану, и выпускает еще другие молочные продукты. И мне кажется, вам будет очень интересно. Подписывайтесь, ставьте свои пальцы вверх. И пишите, конечно, хотите вы это видеть более подробно. Значит, я буду встречаться с этими людьми. Попробую посмотреть на их питомник, где они держат этих коров. И вообще, как происходит это все производство. Не благодарите, подписывайтесь.